Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, гости, подписчики, всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, за ваши хорошие, добрые комментарии, за ваши донаты. Земной вам поклон. Давайте сегодня погадаем на мужчину и узнаем, что важно знать о вашем мужчине прямо здесь и сейчас. Вот чего не знаете о нем, но что очень важно узнать. Если тема интересна, загадайте, пожалуйста, на мужчину, представьте его, назовите по имени, так и спросите, что важно узнать здесь и сейчас о моем загаданном мужчине. Так, надеюсь, вы все настроились, убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Пусть высшие силы проводят моими руками. Так, что важно узнать о мужчине? Ну, я думаю, что вы все знаете, что он вас любит. Любит. И любовь, это она, видите, она только набирает обороты. Она усиливается с каждым новым днем, с каждым часом, с каждой минутой. Усиливается. Но по какой-то причине мужчина с этой любовью борется. Понимаете, вот то ли опыт у него какой-то очень плохой был, то ли он, в принципе, знаете, как боится. Вы для него идете как наваждение. Я вам такую вещь скажу, он вас не понимает. Вот, не понимает некоторых ваших суждений, вашего взгляда на жизнь, ваших реакций, вашего поведения. Вы женщина, которая взорвала ему мозг. То есть до вас, конечно, там жизнь, она и на то и жизнь. Он общался с другими женщинами, опять же, такие мама, там и сестры, и коллеги, там бывшие какие-нибудь там женщины. Вот таких уникальных, не побоюсь этого слова, уникальных женщин он не то чтобы не встречал, он даже не представлял, что такие водятся в природе. Вот. И с одной стороны очень интересно, а с другой стороны страшно. Да, вот так вот даже отыграется. Вот его поведение в данный период времени очень странное. То он приближается, то он отдаляется, то вроде как наметил путь вперед и тут же топчется на месте. Вот, знаете, ни туда, ни сюда, да, можно сказать, ни туда, ни сюда. Вот такое поведение. А вы понять не можете, что происходит. А почему ты так себя ведешь? То есть желаешь ли ты со мной отношений, не желаешь, каких ты отношений желаешь, да и вообще, в принципе, что тебе надо. Что тебе надо? Возможно, даже вы ему впрямую задавали этот вопрос. Ответа не было и нет. А это все страх, девочки. Страх любви, страх серьезных отношений, страх того, чтобы признать ваше превосходство, признать вашу правоту. Ему почему-то кажется, что если он признает это все, то он, знаете, как в рабство, что ли, к вам попадет. Почему-то он этого боится. Любовь, она и есть рабство, но только добровольное, да? Когда ты любишь, ты ради человека готов на все и даже больше. Вот это сила любви, вот это сила самопожертвования, когда ты говоришь, да ладно, мне все равно, что будет со мной, лишь бы мой любимый, возлюбленный человек был бы счастлив. Вот он это уже ощущает, но он этого боится. Знаете, сердце уже все в сердце, там уже устаканилось, все понятно, сердце ваше, а мозг как будто бы немножечко сопротивляется. Вот это его поведение странное, ни туда, ни сюда, еще продлится где-то, может быть, начиная от пару недель, заканчивая пару месяцев. То есть 2 месяца, да, либо 3 недели. Не пугайтесь, это нормально. Мальчик влюбляется, и мальчик осознает, что такое, начинает, чувствовать, что такое настоящая любовь. Дело за малым. Сердце уговорит мозг, и все будет замечательно. Так, что вы еще должны о нем знать? У него есть проблемы. Проблемы, причем достаточно серьезные. Возможно, вы знаете о его проблемах, но я вам скажу такую вещь, что вы и половины не знаете, что на самом деле происходит. Он умело манипулирует информацией. Тут, знаете, с одной стороны, он не желает вас беспокоить, с другой стороны, он не желает, чтобы вы в нем разочаровались. Да, он хотел бы быть для вас таким героем в блестящих доспехах, но не герой. Еще до героя не дорос.
Чтобы стать героем, нужно не одно сражение выиграть. А у него еще все впереди. Проблемы достаточно серьезные. То ли с бизнесом, то ли с законом. Я не могу тут сказать. Знаю, что его эти проблемы вяжут по рукам и ногам. Ему иногда настолько вот прям до оцепенения, да, вот он себя чувствует, как будто бы он маленькая песчинка в огромном океане, да, эти волны туда-сюда его кидают, и он никак не может им бороться, сопротивляться. Вот, ну, да. Если бы он вам все рассказал, как есть, как на духу, вы бы, конечно, ему посоветовали. И мало того, я даже больше вот по этому песку уверена, вы бы для него что-то сделали, вы бы постарались ему помочь и решить его проблемы. Но это бы его унизило. И чтобы этого не случилось, да, вот он как бы принимает мир, он не говорит. Для него это будет унизительно, если вы будете решать его проблемы. Потому что ему хочется быть для вас а-ля герой. Но понятно, что а-ля герой должен решить все свои проблемы сам. Так, это тоже, кстати, сказывается на его поведении. Если мужчина не свободен, значит, там вот его супружница такие ему условия адские поставила, да, чтобы получить, например, развод. Либо наоборот сказала, да, никакого развода никогда не будет, даже не думай, даже не подходи с этим разговором. Я тебя в бараний рог скручу, у меня есть возможности, ну вот, и прочее. Он теперь вот в такой, знаете, в прострации находится, и вам, как бы сказать, он не может, да и нечего говорить, да, что я скажу, что она мне развод не дает. Вот, что ничего не получается. Вот, он пытается найти, вот этот лихорадочно пытается найти выход, но выход не находится. У кого-то, кстати, девчонки, может отыграться, что в принципе, да, там семья какая-то вот особенная, и семья против. Если вы, например, разных национальностей, разных вероисповеданий, там могут быть в семье люди против, это они ему какие-то блоки выставляют. И понимаете, такая дилемма, да, выбирать между любовью всей своей жизни и самыми близкими родными людьми, это же просто катастрофа, это ужасно. Вот. И дайте ему время, он сам со всем разберется. Да, сейчас подвешенное состояние такое в ваших отношениях идет, но доверьтесь ему, любовь победит. А если не победит, значит, это не была та самая настоящая любовь. Если он предаст эту любовь к вам, он сам себя, во-первых, не простит, и счастья ему не видать. Девчонки, он будет ходить, маяться, кругами будет ходить, и все равно будет возвращаться к вам, потому что сердце, вы хозяйка его сердца, да, оно у вас. А как человек может жить без сердца? Не может, нет, не может. Так, что еще вы должны о нем знать? Вы должны знать, что он думает о каком-то сюрпризе для вас, какой-то подарок, какой-то сюрприз, какой-то, вот знаете, что-то необычное, либо дорогостоящее. Чем-то хотел бы вас порадовать, чем-то прям удивить. Ему очень хочется увидеть ваши положительные энергии, ему хочется увидеть вашу радость, ваш смех, там, слезы радости. Вот этого ему хочется увидеть. Хочется вас вот прям лепестками роз осыпать и звездочку к вам под ноги положить. Но из-за вот этих проблем не получается. Сейчас, в данный период времени, у него, к сожалению, не получается. Так, а еще, мои хорошие, вот он вам что-то будет сообщать скоро. По этой птичке, птичка сидит, это больше похоже на разговор. Какой-то разговор у вас, прям обстоятельный скоро произойдет. И в этом разговоре он вам, не ведая того, знаете, как проговорится, да, что-то лишнее скажет. А для вас вот что-то прояснится. Но вы не бейте в эту точку. Не надо. Сейчас не то время и не то состояние у мужчины, чтобы его, скажем так, раскручивать на откровенность. Если вы попытаетесь его вызвать, да, на откровенность, скорее всего, закроется и убежит. Вам это не нужно. Будьте дружелюбной, будьте понимающей, будьте открытой. Это вот такое идеальное состояние, когда вы его поддержите и в то же время себе настроение не попортите. Так. Но еще вы должны знать, что мужчина не намерен от вас отказываться, по крайней мере, вот он прям стоит на этом, да, вы для него вот идете цифра 7. Мужчина, который, вот смотрите, мужчине ангел цифру 7 дает. Цифра 7 – это подарок от Бога.
Это божественная цифра, божественное число, 7. Поэтому, мои хорошие, вы в его глазах самый ценный дар, который он получил в жизни от Вселенной, от Создателя. Вот такого мнения он о вас. И он не намерен отказываться, он не намерен терять этот шанс на то, чтобы у вас все было замечательно. Мои хорошие, на этом все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.